Храп является не только предметом беспокойства для окружающих, но и угрозой для вашего здоровья. Во время сна дыхание человека из-за храпа периодически останавливается. Это ведет к недостатку кислорода и, как следствие, к развитию артериальной гипертонии, нарушениям ритма сердца, повышенному риску инфаркта миокарда и инсульта. В данном видео мы расскажем, чем он опасен и как победить эту вредную привычку всего за несколько минут. Храп – это вибрация мягких тканей гортани и глотки под воздействием потока воздуха при дыхании во время сна. Это неприятная привычка, свойственная и мужчинам, и женщинам. В первую очередь храп обусловлен анатомическими особенностями человека. Помимо этого существует еще несколько факторов, предрасполагающих к храпу. Простуда или насморк, хронические лор-заболевания, алкогольное опьянение, наличие избыточного веса, сон на спине. Возможно ли побороть храп в домашних условиях? Вполне. Следуйте следующим советам. Не спите на спине. Это поможет, если причина храпа в западании мягкого неба. Так, если вы лежите на боку или на животе, храпеть у вас не получится чисто физически. Вылечите заложенный нос, чтобы спать закрытым ртом. Следите за влажностью воздуха. Установите увлажнитель или используйте перед сном спрей с солевым раствором. Это поможет слизистой горла не пересыхать. Боритесь с лишним весом. Ведь главная причина храпа – сужение просвета глотки – возникает в том числе из-за жировых отложений. Тренируйте мышцы горла. Мы предлагаем вам несколько упражнений для тренировки горла в домашних условиях, которые займут у вас минимум времени. Упражнение первое. Закройте рот, дышите через нос. Напрягите заднюю стенку языка и силой оттяните язык к горлу. Это упражнение повторяйте несколько раз в день, делая по 10-15 движений. Упражнение второе. Произносите звуки и, у, напрягая мышцы шеи. Повторяйте упражнение по 20-25 раз. Очень надеемся, что данные народные методы помогут вам и вашим домочадцам наконец обрести долгожданный спокойный сон. Берегите себя, уважаемые гости и подписчики канала. Счастья, здоровья вам и вашим близким.